На нашей кухне появится печка. Внизу печки есть удобная ниша для хранения дров. Топка облицована огнеупорным шамотом. Выдвижной зольник позволяет вытаскивать золу, не прерывая процесс горения. Тепла от такой печки хватает и на кухню, и на столовую. Она сочетает в себе эффективный отопительный прибор, удобную варочную печь и красивый камин. Настоящий семейный очаг. Хоть и не традиционная дровяная печь для пиццы, как в Италии, но другие блюда домашней кухни здесь можно готовить вполне. В новом доме семьи Макаровых небольшие комнатки, и о том, что в одной из них кухня, напоминала лишь маленькая электрическая плитка. Теперь у них появилось просторное помещение с двумя зонами – кухней и столовой в южно-итальянском стиле. Об этом говорят и стены с декоративной штукатуркой, и каменная кладка в их оформлении, потолок и, конечно, фреска с видами Италии. Центральная часть кухни, богато украшенная фигурная вытяжка с разноцветным панно на фартуке под ней, задает настроение всему интерьеру. Старинные фонари и витражные светильники на потолке не только украшают интерьер, но создают разные виды освещения. Готовить теперь здесь можно не только на красивой и удобной кухне, которая оборудована современной техникой, но и на печке. Или просто любоваться игрой огня и треском поленьев рядом. И ходить босиком по теплому полу. А придется ли по душе все это нашим героям, узнаем прямо сейчас. Ой, а тут вообще в другой мир попадаешь, честно говоря. Посмотрите, как печь какая. Готовить, и греться, и красиво. это моя мечта. Да. Но теперь я буду учиться, тут уже никуда не денешь.